Dans la vidéo, vous avez vu le terrain où nous voulons construire. Maintenant, c'est comme ça. Je ne sais pas si vous voulez Вы voir. видели на видео, что есть территории, на которых мы On a хотели commencé notre строить. quatrième immeuble. Мы вот начали строить Et les здание. murs sont maintenant jusqu'au plafond. И некоторые уже самые построены уже до потолка. Quand je suis allée au Mali, j'ai enseigné dans un lycée pendant 2 ans, ou les premiers 2 ans. Я в первые 2 года, когда попала в Мали, преподавала в лицее. Et j'ai vu moi-même comment le système éducatif est vraiment horrible au Mali. И я увидел, насколько в ужасном состоянии находится система образования в Мали. Les professeurs sont presque tous des hommes Почти все преподаватели мужчины. et ils forcent les filles de faire l'amour avec eux pour les notes. И они заставляют девочек спать с ними из-за оценок. Et les enfants doivent aussi payer l'argent pour pouvoir continuer à l'école. И дети должны также платить, чтобы дальше ходить Et в ils школу. apprennent rien du tout. И они практически никакие знания не Parce que получают. tout est enseigné en français Потому что все на старом французском et ils ne языке. parlent pas le français. А они не говорят на французском. Là, ils apprennent à lire et écrire en français sans savoir ce qu'ils lisent et écrivent. И они пишут и читают по-французски, даже не понимая, что они пишут и Et читают. s'ils sont attrapés en parlant leur propre langue, ils sont battus et Когда они punis. говорят на своем родном языке, их бьют или там как-то. Alors, beaucoup des enfants de la rue qui passent la nuit chez nous sont traumatisés par l'école. И много детей, которые вот живут на улице, которые приходят к нам на ночь, они вот имеют эту вот психологическую травму из-за Alors, j'ai un школы. feu qui brûle dans mon cœur pour commencer notre propre école primaire. И у меня вот горит прям в сердце желание вот это начать нашу собственную школу. Et je sais qu'on aura beaucoup de gens, parce que même nos voisins musulmans veulent envoyer leurs enfants chez И nous. потому что я знаю, что много людей придет к нам, учеников, потому что даже мусульмане-соседи, которые рядом с нами, хотят послать к нам детей. в Alors, школу. une fois que cet immeuble est terminé, nous allons commencer notre école là-dedans. И когда это здание будет закончено, мы начнем там школу. Maintenant, le grand défi, c'est encore de trouver un bon enseignant. И теперь главное найти хороших учителей. Si vous parlez français, vous pourrez venir être notre enseignant. Если вы говорите по-французски, можете приехать к нам, будете там заниматься преподаванием. Mais nous savons que Dieu a la bonne personne pour cela. Но мы знаем, что у Бога есть правильные люди для этого. Ok, nous étions aussi très contents parce que les premiers 12 ans au Mali, j'étais la seule personne blanche. Я также были очень рады, потому что первые 12 лет, когда я в Мали, я была одна белая там. Et toutes ces années, je prie, Seigneur, on a besoin d'aide, envoie-nous Я les все время ouvriers. молилась, Господь, пошли нам помощь, пошли нам тружеников, Parce que c'est toujours vrai ce que Jésus a dit il y a 2000 ans. потому что это все еще действительно то, что Бог сказал. Que la moisson est Иисус prête. сказал 2000 лет назад. Mais les ouvriers manquent. Жатва созрела, но делателей мало. Là, je priais. И я молилась. Et après, on a eu le coup militaire. А потом был военный переворот, Après, on a eu Ebola. потом была болезнь Et Эбола, personne ne voulait plus venir. и никто не хотел приезжать. Et Dieu a exaucé nos prières récemment. И Бог исполнил наши молитвы недавно, Parce que les derniers 5 mois, on avait 6 volontaires. потому что последние 6 месяцев у нас было 6 человек, которые приезжали к нам. Je dois vous remercier d'avoir envoyé Soya chez nous. И я благодарю вас, что вы послали Зою к нам. Et elle est une grande bénédiction pour nous. Она была большим благословением для нас. Et c'était vraiment le Seigneur parce que tous les 6 qui sont venus, on ne les connaissait pas personnellement avant. И это на самом деле Бог, потому что ни одного из 6 человек мы не знали до этого. Et une autre des 6, c'est Olga qui est venue. И также Tu veux Ольга venir dire quelque приехала. chose à propos de ton... Tu as dit qu'elle veut. Если вы хотите что-то рассказать по поводу вашего служения. Слава Богу, Клавдия сказала, что если вы знаете французский, езжайте в Мали, будете там служить. Но я одна из тех, которые не знает французский, поехала в Мали. И это что-то было незабываемое. А муж меня отпустил, благословил только на 40 дней. Вот. И когда я туда приехала, мы приехали с сестрой из Беларуси, она раньше была в Буркина-Фасо, немного знала французский, я вообще же ничего не знала. И когда приехали, Господи, чем можно послужить? И знаете, так интересно, отчет как будто времени, вот 40 дней, он как будто вот назад, 40 дней, 39, 38 и так далее. И просто каждый день он заставлял тебя бодрствовать и говорить, Господи, что я могу еще сделать? Боже мой, направляй меня.
И Бог он не оставал нас в постыжении, не оставлял, давал сны, давал откровения, как действовать, что делать. И мы старались как могли. Надеемся, что мы принесли пользу, потому что действительно Бог, Он направлял нас. И я жестами, мимикой привезла с собой картинки и таким образом разговаривала с людьми. Еще был такой конек интересный, когда подходишь к черному человеку, который тоже не знает русского, подходишь и начинаешь с ним на русском говорить, он такой в шоке, а потом подзываешь, ребят своих, которые с миссии, с детского дома, и они начинают переводить. И таким образом человек местный, он начинал принимать то, что мы ему говорили. Мы много говорили о Христе, и даже, мы видели плоды, когда на Рождество, раньше приходило около 200, то на Рождество, когда мы были в то время, пришло около 400 человек детей, и это было слава Богу. Поэтому езжайте трудиться, получите незабываемые впечатления, и просто Господь близок. И что еще я для себя почерпнула, что для Бога нет ничего невозможного. У каждого из нас есть свои какие-то рамки, может быть, в голове, какая-то планка, что я не могу, я не переступлю через это у меня не получится это. Но когда Господь рядом, тогда понимаешь, что я все могу в укрепляющем меня Иисусе Христе. Пусть Бог благословит. J'espère que c'est bien ce qu'elle a dit. Не знаю, много ли она хорошего рассказала. Ok, tu peux éteindre ça. En tout cas, pour vous montrer encore les défis que nous avons. Чтобы показать вам те вызовы, перед которыми мы стоим. Il y a juste quelques semaines que le gouvernement du Mali est passé chez nous. Правительство к нам приходило несколько недель Et ils ont назад. décidé de saisir une partie de notre terrain. И они решили забрать часть нашего территории. Voilà, le gouvernement au Mali peut faire ce qu'il veut en réalité. Они там могут делать все, что хотят на самом деле. Et tout est devenu plus difficile les dernières quelques années. И немного стало сложнее в последнее время. Nous sommes tout au bord de la capitale. Мы на самом краю столицы. Et le gouvernement a juste décidé maintenant, ils vont changer comment c'est chez nous, comment c'est notre voisinage. И они решили территории эти там поменять. Et ils ont marqué les parties qu'ils veulent saisir, et ça incluait une partie de notre nouvelle construction. И они пометили, сделали метки, что они хотят забрать, и там включено была часть этой новой постройки. Et quelques jours plus tard, ils sont revenus, voulaient prendre une partie de notre maison, là où nous habitons. И потом в следующий день пришли и хотели часть уже взять дома. Paul, notre directeur malien, il est mon fils spirituel. Paul, le directeur malien, il est mon fils spirituel. Поль, который духовный сын, да. C'est bon? Ça lui a pris 2 jours pour d'abord surmonter le choc. И этому человеку было 2 дня пришлось отходить от этого Parce que шока, d'habitude, tu peux rien faire. потому что ничего не сделать. Mais heureusement qu'il a eu de bons contacts, des gens qu'il connaît. И, к счастью, были люди, которых мы On a знали. trouvé un ami en haut, élevé dans le gouvernement. И нашли кого-то там в правительстве. Ils ont commencé à parler avec nous, И discuter. они стали обсуждать с нами эти вопросы. Et à la fin, ils se sont mis d'accord И в конце они qu'on puisse согласились, garder notre terrain что мы можем ставить себе эту et qu'ils vont территорию. prendre le terrain de 2 voisins au lieu de nôtre. И они заберут у соседей территории. Si а не nous наши. payons de nouveaux terrains pour les voisins. Если мы заплатим для соседей покупку Alors, ils nous ont dit qu'on doit новых payer maintenant площадей, 8 000 € pour les 2 terrains. и нужно заплатить 8 тысяч за новые Et площади. il faut savoir, moi je suis allée au Mali sans argent, on n'a jamais eu l'argent qu'il nous faut même. On Et- dépend entièrement de Dieu. Мы зависим полностью от Бога, и даже когда мы попали в Мали, то мы были без денег, Mais nous remercions Dieu, il a déjà pourvu l'argent cette semaine. но благодарим Господа, потому что уже имеем эти деньги на Maintenant, этой неделе. Paul peut payer le gouvernement et on garde notre terrain. Gloire à И Dieu. мы, получается, сможем заплатить правительству и сохранить эти земли. Le Mali est musulman, vous avez vu ça. Вы видели, что Мали страна мусульманская, Mais c'est très mélangé avec leur propre religion, l'animisme, et tout le monde fait des sacrifices aux esprits.
И, но это очень сильно смешано с анимизмом, вот, и почти все приносят жертвы духом. Même les enfants sont sacrifiés. И даже дети вот как-то посвящены. Et même nous voyons même vraiment que la lumière brille plus dans les ténèbres. Но мы видим на самом деле, как свет, он во тьме светит. L'année dernière, chaque semaine, nous allons au village pour faire un culte dans le village principal, notre église principale là-bas. Мы, значит, ездим каждую неделю проводить служение в одной деревне, где наша основная церковь. Et ce village, dans la région, c'était la première mosquée de la région, c'était dans ce village. И самая большая мечеть, она вот находится именно в этом селении. Et le premier imam de cette mosquée, lui, il était très très malade. И вот этот имам этой мечети был очень болен. Il pouvait plus se lever, il était couché. Не мог уже вставать, лежал. Et quand Paul est allé au village pour faire un culte, И когда мы шли вот на служение в juste pour деревню, montrer le combat spirituel qui est très féroce, и чтобы показать вот эту духовную борьбу, которая очень il y a un pneu qui s'est Сильный. éclaté dans notre nouvelle voiture. был колесо лопнуло у Crevé, нас un на pneu a машине. crevé. Et après le culte, quelqu'un est venu dans la mosquée dire l'imam est malade, il demande que tu pries pour lui. И после служения к нам пришли и сказали, имам, он очень болен и хочет, чтобы вы за него помолились. Alors Paul a prié pour lui. И мы молились. Le lendemain, il a eu un appel qu'il est entièrement guéri et debout. И на следующий день мы получили звонок, что он полностью здоров и уже ходит. Et qu'il veut voir Paul pour lui parler. И он хочет увидеть этого Поля, чтобы с ним Alors поговорить. Paul l'a rencontré. И Поль с ним встретился. Et au Mali, tu n'es jamais seul. Tu es toujours entouré par beaucoup de monde. И в Мали ты никогда не можешь быть один, ты всегда вот окружен Et людьми. l'imam lui a dit, je veux te parler privément, juste toi et И moi. имам сказал, давай, я хочу с тобой лично поговорить наедине. Et après, lui, plus tard, il a dit à Paul qu'il a eu des rêves de Jésus et qu'il veut suivre Jésus avec toute sa vie. И он сказал, что он ему во сне встретился с Иисусом и хочет идти за Иисусом. Mais qu'il avait peur de comment soutenir sa famille s'il quitte la mosquée. Но он боялся, что не сможет обеспечить свою семью, если уедет из... если Maintenant, elle a пойдет за vraiment Богом. besoin de la prière. Oups. И он на самом деле теперь нуждается в молитве. Parce que jusqu'à maintenant, il n'a pas eu le courage de prendre ce pas de quitter la mosquée. И до этого момента он еще не нашел в себе столько Et смелости, чтобы maintenant, elle уйти est из vraiment мачете. attaquée par les démons, forcément. И c'est есть vraiment атаки grave. вот демонические на Elle него. a besoin de la prière. Mais nous voyons de plus en plus que les gens ils viennent juste chez nous dire on a eu des rêves, vous pouvez nous expliquer. И у нас много к нам людей приходит, кто говорит, вот у нас были сны, не могли бы вы нам объяснить? Maintenant, je demandais à mon mari, il a beaucoup de témoignages, de partager de témoignages. И я прошу Après моего 12 мужа, ans seul au Mali, nous nous sommes doublés de 1 à 2 blancs. Il a 4 ans. он уже вот 4 года как в Мали, и теперь мы там вдвоем. I just want to say it was quite an honor Я тоже хотел сказать, что у меня честь to be here быть здесь today. сегодня. To have you, send Zoe and Olga, Natalie to Mali. То, quite an что honor. Зоя приехала в Мали, Ольга. And I could see the Holy Spirit. I could see their love of Jesus in their heart. And I could see that as they Я love могу the видеть people. вот эту любовь Иисуса Христа, любовь Духа Святого в их сердцах. I want to share about the last 2 weeks that we were in Mali. That's, yeah. Я хочу поговорить о 2 неделях, последних, которые мы были в Мали. I shared this. We shared this in America, and Мы уже делились этим словом в Америке. the pastor didn't know what we were going to share. И пастор не знал, о чем будем говорить. And the Lord put on his heart
to read Psalms 146. И Бог положил в его сердце прочитать Псалом 166, Oh, yeah, 146. and verse 8 146 Псалом, 8 стих. says, "The Lord opens the eyes of the blind. The Lord raises up those who are bowed down." Это 145 Псалом в русской Библии, 8 стих. «Господь отверзает очи слепым, Господь восставляет согбенных, Господь любит праведных». And what happened those 2 weeks was that we would go out on Saturday. We went 2 Saturdays we went out to evangelize. В последние 2 недели мы каждую субботу ходили евангелизировать. And Olga, Zoya, Natalie, we would do this on Saturday. И тоже вот Ольга, Зоя, все мы тоже ходили вот евангелизировать. The kids would go with us, and we would go out away from the camp into Bamako. Мы выходили, получается, там вот из Бамако, вот, и дети приходили к нам. And they would hold a sheet up. И мы, значит, держали вот эти листы евангелизационные. And it had 15 pictures. 15 И там было pictures. 15 картинок. And it showed. It started with Genesis and creation. И начиналось с бытия, со сотворения. And it would get to about the middle story would be the birth of Jesus. И там посередине истории было про рождение Иисуса Христа. And the end would be the crucifixion, resurrection of Jesus Christ. Смерть на кресте, воскресение Иисуса Христа. And so we would tell the stories to the children, И мы рассказывали эту Muslim историю children. этим детям-мусульманам эту историю. And the last 2 weeks we were there, my daughter's close friends from Mississippi were with us. И были мои дочки, близкие друзья из Миссисипи с нами. Yeah, they were 20 and 21. 20 и 21 год им было. And we had gone out, and there was a man who wanted to know every story. И мы встретили одного человека, который хотел, чтобы мы рассказывали ему об каждой из этих 15 историях. And so one of our orphans, who is older teenager, he said, "Okay, I'll tell each of the stories." He told them real quick. И там был кто-то, кто рассказывал очень быстро про эти истории. And when he told about Cain killing Abel, he said, "Hey." И там была картинка про, когда Каин убивает Авеля, он сказал, вот. And he saw Abraham about to sacrifice Isaac, and he said, "Hey." И он увидел также картинку, где Авраам приносит нож над Исааком. И он тоже сказал, да. And then he saw the picture where they put the nails in Jesus' hands and his И feet. когда He said, "Hey." И когда он увидел, когда вот показаны, как Иисуса прибывает ко кресту, They've never heard these stories. They've never heard about creation. These are Muslims. They don't know unless И someone tells them. эти люди никогда не знали об этих историях, об этой истории, никогда не слышали об этом, потому что они мусульмане. We went out the next Saturday telling the stories with the kids. И мы опять в следующую субботу идем вот с этими историями с детьми. 3 million people in Bamako. 3 миллиона человек в Бамако проживает. Half of them are 15 and under children. И больше половины из них это ниже 15 лет. And the same man comes again. И этот тоже человек опять приходит к нам. And we're always praying. We say, "God, lead us И мы всегда молимся, Господь, веди нас. to a Muslim who's open to hearing about the true God." Помоги нам встретиться с этими людьми, которые хотят, желают, имеют открытое сердце встретиться с настоящим Господом. God, lead us to the person of peace. It's like the 12 and the 70 that Jesus sent out. He said, "Let your peace rest on that house." И помоги нам, Господь, чтобы этот мир пришел в эти дома. And that's a person, it's a Muslim who will welcome you into their home. И этот человек нас пригласил в его дом. He allow us to share the stories from creation
and on in the Bible. позволил нам рассказать эту всю историю из Библии. And so this man we thought might be a person of peace because we saw him 2 Saturdays in a row. И мы сказали, что мы его уже 2 раза видим. But we decided to go back to the camp and let Paul see this man. И мы вернулись обратно в нашу базу и попросили Поля пойти к ним. And on the way back, we see a man that I wanted to pray for as we were going. И мы по дороге обратно мы снова увидели человека, за которого хотели помолиться. But I didn't get to pray for him, and I saw him again, and I knew that God wanted us to pray for this man. И я опять увидел, и в моем, получил откровение то, что Бог желает, чтобы мы молились за него. God may put people in front of you that He wants you to pray for. That Бог, Он даст вам людей, поставит их перед вами для того, чтобы вы молились за них. maybe for some reason I don't pray, and then God puts them in my view again. I know that He wants me to pray for them. И, возможно, я по какой-то причине не помолился, и Бог вот опять приводит этого человека ко мне, чтобы я помолился за него. So I got the kids. I said, we've got to pray for this man, and we gathered around and we asked him, and he said it was okay to pray Я for сказал him. детям, давайте мы помолимся за этого человека. И He was bent over. His knees were bent over. His back was bent over, and he had a cane он in был his вот hand. таким скрученным, ноги не мог полностью разогнуть спину. And he looked about in his 30s. И он был около 30 лет возраста. I knew our God was able to heal that Muslim man. I И knew. я знал, что Бог, Он силен исцелить этого человека. And so we prayed, and И мы молились. not only did Jesus say, pray for the sick, He said, heal the sick. И Он не только сказал, молитесь за больных, но исцеляйте больных. So I told the kids, tell the man to straighten his knees up. И я сказал, пусть скажите ему, чтобы он разогнул Tell ноги him to straighten his back up in Jesus' и name. выпрямил спину во имя Иисуса. And I saw the man. И я услышал этого His knees человека, straightened up, and his back straightened up. и он выпрямился, He still had his cane in his hand. и cane, His stick. His stick. и у него все равно оставалась палка в руке. But Lord had healed him. Но Бог исцелил его. If we don't pray for the sick, Если мы не молимся за больных, God doesn't receive the glory. у Бога меньше славы получает, Бог меньше. Jesus came to defeat the powers of darkness. И Иисус, Он пришел для того, чтобы победить эту власть тьмы. And when we, as followers of Christ, И мы, как последователи Иисуса, when we trust the Lord and obey Him, если мы верим Богу и послушны Ему, God will save the sick, save the lost. и Он спасет пропавших, He'll heal the sick. Он исцелит больных, The demons will flee. и демоны уйдут. The prisoner will be set free. И те, кто в темницах, будут отпущены на свободу. And if we don't, they'll never hear, they'll never know. И если мы этого не сделаем, то эти люди никогда не услышат о And Боге. God won't get the glory. И Бог не получит славы. As soon as this man stood up, I got hit in the back. Когда этот человек уже встал, я почувствовал, услышал, I turned around, and there was a lady who was blind. и я услышал, что кто-то за мной, и когда я повернулся, увидел женщину, которая была слепа. I just saw the white in her eyes, and her eyes were just spinning around with no direction. Both eyes just spinning around. Ну, у нее глаза просто так крутились в разные стороны, не в одном направлении были. Her friend had seen the man straighten up, seen Jesus straighten the man up. И вот этот человек, который встал, And so she brought him, and she brought her friend for us to pray, a middle-aged и lady. вот привели этого человека к нам, чтобы мы помолились за него. I remembered that Jesus had put his hands on the woman's eyes. Я помню, как Иисус, Он положил свою руку на And he prayed глаза. and so I said, eyes open up in Jesus' name. И я сказал, Иисус, глаза откройте во имя Иисуса.
And so I took my hands off of her Я eyes. когда забрал свою руку от глаз, I saw color in her eyes. you saw? They had been white, blanc, and now there was color, brown. И я увидел вот цвет ее глаз. Увидел, что глаза обратно стали, получили нормальный цвет. And her eyes were focusing on me, and I was looking around, and И глаза уже были направлены на меня, и я проверил это. the kids say she sees, И дети сказали, она видит. and God received His glory. И Бог получил The эту славу. Lord God healed. Господь, Он исцеляет. Gloire à Dieu. Слава Господу. Le même hier, aujourd'hui et demain. Он вчера, сегодня и вовеки тот же. Et on voit beaucoup de guérisons au Mali, И мы видим много исцелений в mais Мали, aussi partout où nous allons. но везде, куда бы мы ни пошли. Parce qu'il est aussi le même au Mali comme en France Потому et что d'autres он pays. такой же в Мали, как и во Франции, как и в других странах. Et Seigneur, nous te remercions que Tout-Puissant, Господь, мы благодарим Тебя, что Ты tu nous всесимогущий. aimes tant. Ты нас так сильно Et любишь. tu as payé un prix élevé pour И que nous soyons Ты pas seulement заплатил sauvés, большую цену для того, чтобы мы не только были mais спасены, pour que nous soyons aussi guéris. но чтобы мы были Et исцелены, que nous ayons une vie en plénitude. что у нас была полнота жизни, Parce que tu l'as promis. потому что Et Ты tu это l'as обещал, pourvu. и Ты все сделал для этого. Tu nous as pas promis une vie facile, Ты не обещал нам легкую жизнь, mais que tu seras avec nous dans toutes Но choses. что Ты будешь с нами Et avec всегда ta и во grâce, всем. nous pouvons tout faire. И по Твоей благодати мы все Nous сможем. pouvons aller partout Мы сможем пойти et везде faire ta volonté, quoi que les circonstances. и делать волю Твою, несмотря на обстоятельства. Merci que tu es là. Мы знаем, что Ты здесь. Merci que nous pouvons entendre ta parole. Благодарим, что Ты можем слышать Твое Parle-nous. Слово. Говори нам, Révèle-toi plus à nous. откройся нам. Nous t'aimons Мы Тебя et любим. nous voulons faire ta volonté. И мы желаем творить волю Твою. Amen. Аминь. Amen. Whatever. Dieu est bon. Господь благ. Ça fait juste quelques mois que c'était mon 15e anniversaire au Mali, de mon arrivée au Mali. Не так, несколько месяцев назад было 15 лет моего пребывания в Мали. Et pour moi, c'était un temps de regarder en arrière tout ce que Et Dieu avait fait pendant 15 ans. Было такое время, чтобы посмотреть назад и увидеть, что Бог сделал, Et de regarder où j'étais et tout ce qu'on a accompli. и посмотреть, где мы были, что Бог сделал, Et nous что мы voulons сделали. toujours que les choses passent plus vite qu'à la fin Dieu le fait. И мы всегда хотим, чтобы было быстрее, чем Бог иногда Là, je делает. pensais que je serais plus loin après 15 ans que c'était le cas. Я думала, что я буду через 15 лет намного дальше, чем Mais на honnêtement, самом деле. mission est devenue tellement plus facile aujourd'hui. Но наша миссия, наше дело стало намного, служение стало Maintenant, намного... il y a Facebook, проще, on est toujours легче. connecté avec le monde. И мы в связи с миром. Quand moi je suis allée au Mali il y a 15 ans, ce n'était pas le cas, c'était avant Facebook. Donc 15 лет назад это не было Фейсбука и не было связи с миром. Pour avoir l'Internet, il fallait une ligne fixe, un téléphone fixe. Нужно было линию телефона иметь, Après, чтобы c'était интернет иметь. extrêmement lent. И это было очень медленно. Et ce n'était pas facile à l'époque. И это было очень не просто. Mais si on Тогда. regarde encore plus en arrière, les premiers missionnaires, il y a plus de 100 ans au moins au Mali, c'était très difficile. Если мы посмотрим еще дальше, на 100 лет, то мы видим, что были миссионеры, которым было очень сложно. Et à l'époque, les missionnaires, ils ont acheté un cercueil, ils ont utilisé comme valise pour mettre toutes les affaires là-dedans. И тогда они покупали мешки, чтобы положить туда все свои Parce вещи, qu'ils ne s'attendaient pas qu'ils reviennent vivants dans leur pays. потому что они не ожидали, что они вернутся живыми оттуда. Et j'ai entendu l'histoire d'un médecin missionnaire qui allait Я- au Congo en 1912. Я прочитал одну историю про миссионера, который ездил в Конго в 1912 году. Et pendant 17 ans, lui, il a laboré là-bas. Il a И- prêché, В течение 17 лет он работал il там, a aidé les gens. помогал людям, проповедовал. Après 17 ans, il est rentré dans son pays. И после 17 лет он вернулся в свою страну, Et il n'avait pas vu un seul converti. и никто не покаялся.
Il a encore vécu 9 ans dans son pays. И он прожил еще 9 лет в своей стране. Il pensait qu'il avait entièrement échoué Он думал, что он потерпел поражение parce qu'il полностью, n'avait pas vu du fruit dans son ministère. потому что он не увидел людей, которые покаялись в его служении. 90 ans, il y a des missionnaires qui sont arrivés là où il était. И через 90 лет миссионеры приехали в то место, где он был, Et eux, ils ont trouvé des églises fleurissantes и et они beaucoup de нашли croyants много церквей, которые цвели там, и много верующих, qui étaient le fruit de son ministère. и которые были плодом его Et служения. lui et moi pensant qu'il avait échoué. И он думал, что он потерпел поражение. Il a eu la persévérance de continuer 17 ans quand même sans rien voir. И он все-таки был очень настойчивым, потому что он 17 лет делал это. Et je remercie Dieu que nous avons beaucoup vu dans les 15 ans. И я благодарю Господа, потому что в течение 15 лет мы очень много увидели. Parce que moi, je crois, le temps où nous vivons, Dieu est en train d'accélérer tout. И я верю, что в это время, в котором мы живем, Бог, Он ускоряет все, Parce que Jésus vient bientôt. потому что Иисус скоро грядет. En tout cas, en entendant son histoire, je pensais à quelqu'un de la Bible qui est un bon exemple pour nous. Услышав эту историю, я вспомнила про одну историю из Библии, которая хорошим примером ça, для нас c'est является. Noé. Это Ной. Maintenant, Noé, lui, il n'avait pas la parole de Dieu comme nous l'avons. И Ной, он не имел вот то Слово Божье, которое мы сегодня имеем. Tout ce que lui, il avait, c'était sa propre révélation de Dieu. И то, что он имел, это было откровение в его жизнь от Бога. Et maintenant, Dieu lui parle et il dit, il y a un déluge qui viendra bâtir un bateau. Бог ему говорит, придет потоп, строй ковчег. Maintenant, il y a des théologiens qui pensent qu'il n'y a même pas la pluie avant le déluge. Теологи говорят, что не было вообще дождя до того времени. Quand Dieu dit déluge, il n'a aucune idée ce que c'est. И когда Бог говорит Ною потоп, тот не знает, что это такое. Alors, ce que Dieu lui dit ne fait pas de sens, И это ни о чем ему не говорит. mais il obéit à Dieu. Но тот Ной Il слушает Бога. commence à construire, Он начинает строить. il commence à prêcher. И он начинает молиться. Et on ne sait pas exactement, mais c'est probablement entre 55 et 75 ans que lui, il a construit et prêché l'évangile. Bon, l'évangile, la révélation de Yahweh à l'époque. И мы не знаем, сколько точно, но между 55 и 75 лет это было строительство этого ковчега. 75 ans. 75 лет. Construire un bateau sans savoir ce que c'était. Строить корабль, который непонятно для чего. Hébreu 11:7 parle de Noé. И в Евреям, в послании к Евреям пишется Et о c'est Ное. écrit, c'est par la foi que Noé, divinement averti des choses qu'on ne voyait pas encore, et ceci d'une crainte respectueuse, construisit une arche pour sauver sa famille. C'est par elle qu'il condamna le monde et devient héritier de la justice qui s'obtient par la foi. Hébreu, ouais, 11:7. Евреям 11 глава, 7 стих. «Верою Ной, получив откровение о том, что еще не было видимо, благоговея приготовил ковчег для спасения дома своего, ею осудил он весь мир и сделался наследником праведности по вере». Maintenant, notre traduction dit qu'il construisait ce bateau sans qu'on voit un danger n'importe où. И другие переводы говорят о том, что он строил корабль, строил ковчег, не видя угрозы какой-то, да, ничего не увидел. Et combien de fruits Noé a vu de sa prédication pendant 75 ans? И вот это время его проповеди, какие плоды он увидел? Il y avait beaucoup de monde qui était sauvé pour le joindre dans l'arche? Много ли было людей спасено в его ковчеге? Non, il n'a vu aucune personne la joindre. C'était juste sa famille qui était sauvée. Только его семья, никто другой не попал в ковчег. Et voilà, Dieu amène tous les animaux, il ferme les portes. И Бог привел всех животных, и он закрывает дверь. Maintenant, il est dans le bateau qu'il a construit. И вот он в этом ковчеге, Il dit, который он ok, Dieu, построил. tu as amené les animaux, alors tu es en train de faire quelque chose. И он сказал себе, наверное, что Бог, вот ты привел животных, значит, что-то ты делаешь. Mais la pluie n'a pas commencé tout de suite. Но дождь не начался в тот же час. Pouvez-vous imaginer, maintenant, il est dans l'arche, Представьте себе, что он в этом rien ne se ковчеге, passe. и ничего не происходит. Seigneur, je veux ta volonté, pourquoi rien ne se passe? Господь, я делаю твою волю. Почему ничего не Imaginez происходит? les autres gens dehors qui se moquent de lui. И, возможно, можем представить, что есть люди, которые рядом с ковчегом были, которые Il a dû смеялись над ним. attendre 7 jours avant que la pluie arrive. И 7 дней он ждал, пока начнется дождь.
Vous avez jamais attendu quelque chose pour 7 jours, ça peut être Ждали très ли вы long. чего-то 7 дней? Это очень долго. Mais après, la pluie a commencé. Но потом дождь начался. Et pendant 75 ans, il a prié, il a prêché, il a construit. И в течение 75 лет он строил, молился, проповедовал. Et je me demande combien de fois elle se demandait est-ce que ça va jamais venir ce que Dieu a dit. И я себя спрашиваю, сколько раз он мог себе задать вопрос, возможно, ничего и не случится на Il aurait самом pu деле. facilement abandonner, mais il И l'a он pas мог fait. просто забросить это все, но этого не сделал. Moi, quand j'avais 20 ans, И когда мне было 20 c'est лет, là que je trouvais Jésus. и я тогда познала Господа, Et Dieu a tout de suite brisé mon cœur pour tous les gens dans le monde qui n'ont jamais entendu parler de lui. и Бог, Он так вот затронул мое сердце ради тех людей, которые никогда в этом мире не слышали о Et qui Боге, meurent chaque jour parce qu'ils n'ont pas и entendu la которые bonne nouvelle. умирают каждый день, не зная о Et Боге. moi, je pleurais et je И priais. я молилась, плакала, Et j'ai dit, Seigneur, envoie-moi. и я говорила, Господь, пошли меня. Là, ils n'ont pas entendu la bonne nouvelle. Там, где не знают Et благой là, вести, et là où personne ne veut aller. и туда, где никто не Et хочет c'est идти. comme ça que je suis arrivée au Mali. И таким образом я попала в Мали. Et mon professeur de l'école biblique a dit, ne te plains pas que personne ne veut venir t'aider. И учитель, преподаватель библейской школы сказал мне, не жалуйся, если никто не захочет с Parce тобой que tu пойти. voulais aller où personne ne veut aller. Потому что ты пошла туда, куда никто не хочет идти. Ok. Mais il y a d'autres personnes, comme deux И, ici. и вы видите два Ils sont человека prêts à aller здесь, n'importe которые были готовы пойти туда. 2 ans après ma conversion, Dieu m'a montré sur le Mali où il m'envoie. И 2 года после того, как я покаялась, Бог дал откровение, что в Мали Он хочет меня À l'âge послать. de 22 ans. В 22 года. Bon, moi, j'étais prêt à acheter mon billet d'avion pour aller. Я была готова купить уже билет тот час и поехать. Mais c'était pas encore le moment. Но это не было то J'ai время. changé mes études. Я занимался учебой, J'ai commencé à faire les langues africaines, le français à и я l'université. начала изучать африканские языки, французский Et язык. toutes mes études étaient focalisées sur le Mali. И все моя учеба была сконцентрирована на Мали. Quelqu'un a dit une fois, Кто-то сказал, travaille comme si tout dépend de toi работай так, как будто все зависит от et тебя, prie comme si tout dépend de Dieu. и молись так, как будто, что все зависит от Бога. Alors moi, j'ai tout fait pour me préparer pour le Mali. И я все делал для того, чтобы готовиться к этой Et j'ai поездке в prié Мали. tout le temps, envoie-moi. И я всегда молилась, пошли меня. Et les années se sont écoulées. И прошли года. Et quand on est jeune, peut-être vous avez remarqué, de plus qu'on est âgé, de plus vite le temps passe. И вы, наверное, заметили, что когда мы молоды и когда мы же становимся старше, то время как будто ускоряется, Mais quand быстрее tu es проходит. jeune, le temps passe pas. А когда ты молодой, время медленно Et идет. les ans s'écoulaient, je me suis dit, est-ce que je vais jamais aller au Mali? И когда проходили, я думала, я, наверное, никогда не Quand попаду в Мали. Seigneur, tu m'envoies, je suis toujours là en Autriche. Господь, пошли меня, я все еще здесь. Ma plus grande peur, c'était Мой самый большой страх, que Jésus revienne avant que je puisse aller au Mali. это было, что Иисус вернется до того, как я смогу съездить в Мали. J'ai dit, Seigneur, envoie-moi. Chaque jour, les gens périssent parce que moi, je ne suis pas au И Mali. я говорила, Господь, пошли меня, потому что каждый день люди там погибают, а я не там. Mais je me préparais. Но я готовилась. Et si tu peux mettre le diamant 1. Je faisais tout. Je me préparais, faisais tout ce que je pouvais. Я училась, я готовилась всем тем, чем могла. Et quelquefois, je pensais rien se passe. И я думала, что ничего не Et que le происходит, jour viendrait jamais où je Et- vais aller au Mali. и что я никогда туда не попаду. Nous avons tous des promesses, У нас у всех есть des choses обетования, qu'on attend. обещания, то, что мы ждем. Parce que sinon, c'est pas la peine de vivre, sinon rien. Потому что qu'on если verra. мы ничего не ждем, Et то нет quelquefois, смысла nous, жизни. nous persévérons, nous attendons, И мы стараемся, мы Et on travaille dur настойчивы, comme là. и мы работаем тяжело, как et on вот ne на voit pas de картинке, fruits. и ничего не видим. Et on pense que le temps est perdu. И мы думаем, что время потеряно. Moi, j'étais jeune, je pensais que c'était du temps perdu. Я думала, я молодая, и это потерянное время. Parce que moi, je pourrais déjà être en Mali, faire la volonté de Dieu. Как я могу попасть сюда в Мали, творить волю Et Божью? l'ennemi va tout faire pour И vous враг, arrêter. он все делает, чтобы вас остановить. Je pense que de plus que tu attends, Чем больше ты ждешь, de plus grand ce que tu attends. тем больше становится то, чего ты ждешь. Les bonnes choses, ça vaut la peine d'attendre. Большие вещи, их стоит ждать. Et quelquefois, je pense Dieu nous regarde pour savoir à quel point sommes-nous
combien nous voulons avoir ce qu'il nous a И promis. иногда Бог ждет, чтобы посмотреть, насколько мы хотим того, чего мы Et ждем. quel prix sommes-nous prêts à И payer? какую цену готовы мы заплатить за это. Aujourd'hui, nous vivons dans un temps où on veut avoir toutes choses tout de suite. Мы сегодня живем в такое время, что мы хотим иметь все и тот же, сейчас же. Et nous avons perdu un peu la capacité d'attendre et d'avoir la patience. Но Бог делает так, чтобы мы имели это терпение и ждали. On peut manger tout de suite, on a le micro-ondes, on mange maintenant. Мы хотим есть сейчас покушать, хоп, микроволновка, и мы уже кушаем. Une fois, j'ai amené au Mali le riz de 90 secondes pour le micro-ondes. И когда-то я привезла в Мали рис, который 90 Et je секунд, montrais à nos femmes qui cuisinent toute la journée, ils sont dans la cuisine en train de cuisiner. 90 секунд и разогревается в микроволновке. Я показал это женщинам, которые там все Et je lui montrais готовят. le riz en 90 secondes. И я им показал этот рис за 90 секунд. C'était tellement choqué. Они так Elles настолько были Elles поражены, auraient bien voulu avoir ça. они очень хотели бы это иметь. Et nos enfants sont les mêmes. Ils veulent tout savoir tout de suite. И наши дети одинаковые, они все хотят сейчас же. Chaque semaine avant le culte, nous leur donnons de l'argent de poche Детям мы даем перед служением карманные деньги, pour qu'ils puissent donner la partie à Dieu. чтобы они смогли пожертвовать часть. Et après, ils viennent, ils disent ah, je veux acheter ça, je veux acheter ça. И потом они приходят, говорят, вот я хочу вот это купить, вот это и Et вот je это. demande, vous avez l'argent? И я их спрашиваю, у вас есть деньги? Non, je te donne plus tard. Нет, у меня нет, но я тебе позже отдам. Ouais, c'est la même chose que nous faisons. On a les cartes de crédit, on veut tout de suite, on n'attend pas, on paye plus И tard. мы тоже так же поступаем, хотим сейчас это, но платить позже. Nous n'aimons pas attendre. Мы не любим ждать. Et nous avons perdu un peu la capacité d'avoir la patience. И потеряли вот это качество иметь терпение. Mais la Bible a beaucoup de dit à propos de la patience. Но Библия много говорит о терпении. C'est connecté au caractère. Dieu est en train связано de с former un характером. caractère en nous. С тем характером, который Бог формирует в нас. Et sinon, nous sommes des enfants gâtés. И иначе мы просто разбалованные дети. Et c'est pas juste Dieu qui nous regarde pendant ce temps d'attente. И это не только Бог смотрит на нас в это время ожидания, Mais l'ennemi aussi connaît но notre враг appel. тоже смотрит. L'ennemi connaît aussi notre appel et il essaie tout pour nous И empêcher de он знает l'accomplir. наше призвание, этот враг, и он тоже делает все, чтобы помешать нам. Et vous savez, le bon est l'ennemi du meilleur. И вы знаете, хороший враг лучшего. Pendant ces années d'attente, il y a de bonnes opportunités qui se sont présentées à moi. Во время этих годов ожидания были хорошие возможности, хорошие шансы, которые мне были De даны. bonnes choses que je pourrais pu faire. Были много вещей, которые я могла бы Mais ce n'était делать. pas la хорошие volonté de вещи. Dieu. Но это не была Божья воля. Moi, j'avais fixé mes yeux sur ce que Dieu m'avait dit, И я свой взгляд сконцентрировал на том, что Бог сказал мне sur делать. l'appel qu'il m'avait donné. Тот призыв, который Он мне дал. Et je n'ai pas permis à l'ennemi de me И я не позволила врага Tu сбить peux mettre меня le с пути. diamant 2. Mais combien de personnes ont des appels et à un moment donné, ils abandonnent? Но сколько людей есть, которые получают этот призыв, но по пути оставляют этот призыв? J'aime beaucoup Galates 6:9. Я очень люблю Галатам 6 глава Qui dit, 9 стих. ne nous laissons pas de faire le bien, car nous moissonnerons au temps convenable si nous ne relâchons pas. Можно на экран вывести? Делая добро, да не унываем, ибо в свое время пожнем, если не ослабеем. Notre traduction dit, faisons le bien sans nous décourager. Наш перевод на французском говорит, делаем дело не теряя смелость. C'est une promesse, nous moissonnerons au temps convenable. И пожнем есть в то время, которое нужно. Mais il y a une condition. Но есть одно условие. Si nous ne relâchons pas. Если мы не ослабеем, если мы не расслабимся. C'est si facile de devenir fatigué en faisant le bien. Так легко стать уставшим, когда мы делаем добро. Que tu veux abandonner. И бросить. Pendant les 16 ans au Mali, plein de fois, j'avais marre, j'étais fatiguée, je ne pouvais plus. Во время этих 15 лет я была уставшая, и были моменты, когда мне надоело и хотелось бросить. C'est facile d'abandonner. Но это очень легко бросить. C'est ce que l'ennemi veut. Это то, что хочет враг.
Mais quelle tragédie d'arrêter à ce point-là. Но какая будет трагедия, если остановиться вот в этом Si lui le моменте? savait, est-ce qu'il aurait arrêté à ce point-là? И если бы он только знал, что в этот момент он остановился. C'est ça que l'ennemi veut qu'on fasse. Но это то, что желает враг Il veut сделать. que nous abandonnons. Он хочет, чтобы мы бросили, чтобы мы Mais Dieu nous остановились. a donné une promesse en Galates 6:9. Но Бог дал нам это обетование в Галатам. Nous moissonnerons au temps convenable. Мы пожнем в свое время. Le jour viendra. День придет. Quoique le temps qu'il faut pour attendre. Сколько бы времени не надо было, чтобы ожидать этого. Hébreux 10:35, c'est encore un verset que 10 j'aime beaucoup. Евреям 10:35. N'abandonnez donc pas votre assurance, à laquelle est attachée une grande rémunération. Итак, не оставляйте упования вашего, которому предстоит великое воздаяние. 36, car vous avez besoin de persévérance. Потому что вы... C'est pas là-bas, 36, voilà. терпение нужно вам терпение. Afin qu'après avoir accompli la volonté de Dieu, vous obteniez ce qui vous est promis. Чтобы, исполнив волю Божью, вы смогли... Tu as terminé? C'est venu. Чтобы, исполнив волю Божью, получить обещанное. C'est une promesse. Это обещание. Vous obtiendrez ce qui vous est promis. Вы получите то, что Quoique le обещано. temps qu'il faut. И сколько времени вам Faut juste pas для этого abandonner. не понадобилось. Не надо оставлять. Winston Churchill, lui, il a dit jamais, jamais, jamais abandonner. Уинстон Черчилль сказал, что никогда не сдавайтесь, не оставляйте. C'est plus important que la Bible le dit. Это важно, то, что Библия говорит. N'abandonnez jamais. Никогда не Parce que vous останавливайтесь. moissonnerez au temps convenable. Потому что вы получите обещанное, вы пожнете в 10 свое ans время. après ma conversion, le jour même, 10 ans après 10 ma лет после conversion, моего покаяния Dieu a ouvert la porte pour moi pour aller au Mali. Бог открыл мне двери, чтобы поехать в Мали. Et en septembre 2003, j'ai pris cet avion pour И aller. в сентябре 2003 года я поехал в À Мали. 30 ans, finalement, le temps était venu. В 30 лет время пришло. Je pensais que ça allait jamais venir. Я думал, что это никогда не придет уже. Mais après, regardant en arrière, on est toujours plus sage. Но посмотрев, оглядываясь назад, я понял, что мы все более мудрее, Parce que Dieu connaissait le bon moment. потому что Бог знал хорошее Nous время. pensons, nous savons quand c'est le bon moment, mais Dieu a une autre idée. Мы думаем, что мы знаем, что правильное время, но Et Бог je n'aurais pas лучше pu aller знает. avant. И я не могла Il поехать fallait que раньше. Dieu me prépare. Нужно было, чтобы Бог подготовил меня. Et me voici, je me suis trouvée au Mali maintenant, toute seule. И я оказалась в Мали одна. Je n'avais pas d'argent, У меня не было денег. j'avais juste le Seigneur У меня был только Господь. et une grande vision qu'il m'avait donnée. И большое видение, которое мне дал. Et Jésus était tout ce que j'avais et c'est tout ce qu'il m'a fallu. И Иисус — это было все, что мне нужно было Et необходимо. c'était pas facile. Но это было нелегко. Et une chose que Dieu avait fait, qu'au moment que je suis au Mali à 30 ans, c'était la première fois dans ma vie que j'avais le désir de me marier. И еще то, что сделал Бог в Мали, то, что за 30 лет у меня было желание выйти замуж. Et me voici au Mali. Vous savez, le Tombouctou se trouve au Mali. Вы знаете, что Тумбукту — это город, который в Мали. C'est la fin du monde. J'étais à la fin du monde Я alors. была там на конце мира, на краю мира. Et là, il y avait des musulmans qui venaient auprès de moi dire, tu veux être ma deuxième femme? И приходили мусульмане, говорили мне: хочешь ли ты стать моей второй женой? Et tout le temps, ils me demandaient. И все время это было. Et j'ai dit, Seigneur, je ne comprends pas. Tu m'as donné le désir de me marier. Maintenant, je suis seule au Mali. И я говорила: Господь, ты мне дал желание выйти замуж. Et après quelques temps, И я теперь одна. И через некоторое время les musulmans ont arrêté, les Maliens ont arrêté de me demander si и je veux эти les молитвы, они épouser. перестали мне предлагать Et après, жениться. quelqu'un m'a dit, c'est parce que tu as tous ces enfants maintenant. Personne ne veut t'épouser maintenant. И кто-то сказал мне: потому что у тебя теперь много детей, вот этих молитв, что En никто tout не cas, хочет жениться. j'avais une promesse de Dieu que je vais me marier. И у меня было это обетование от Бога, что я Et encore, выйду les замуж. années se sont écoulées. И потом прошли года, Je commençais à voyager plus. я больше путешествовала. Et souvent, je voyageais, les gens priaient pour moi et prophétisaient, ton mari vient bientôt, tu vas bientôt te И marier. я была на служениях, и мне пророчествовали, что вот твой муж он скоро Et rien ne se придет. passait. Но ничто не Et j'étais fatiguée приходило. d'entendre ce mot bientôt. И я вот стала уставшей от ожидания. Jésus vient bientôt depuis 2000 ans, ça veut rien dire. Иисус говорит, что я скоро гряду, и уже 2000 лет он идет.
Et encore les années passaient et rien ne se passait. Et finalement, Et- j'ai dit un jour à Dieu, И года проходили, и ничего не происходили. И в один день я сказала Господу, Seigneur, pourquoi je suis toujours célibataire? Tu m'as donné une promesse. и я сказала Господу, Господи, почему я одна, а Ты мне давал Et обещание? Dieu m'a répondu. И Бог мне ответил, Il a dit, c'est parce que je voulais faire de toi un message que je peux le changer le monde avec une femme célibataire. я через Тебя хотел вот послать это послание, что я могу изменить мир благодаря незамужней женщине. Et après, elle m'a dit de faire deux choses avant que je me marie. И сделать две вещи перед тем, как Et une, выйдешь c'était замуж. d'écrire le livre, parce que ça devrait sortir quand j'étais célibataire. Значит, написать книгу. Et à 41 ans, finalement, le jour est venu, on s'est mariés. И в 41 год я вышла замуж, день этот Et ce настал. miracle, c'est toute une autre histoire, comment Dieu nous a mis ensemble. Quelqu'un au это Mali et lui, il était en Amérique. Еще отдельная история, как Бог нас свел, когда я был в Мали, он в Америке. Et on s'est mariés 3 fois, en Amérique, en Autriche, au Mali. И мы праздновали свадьбу в 3 местах, в Америке, в Австралии, в Австрии и в Мали. Mais j'avais 41 ans. Но мне было Et toutes 41 ces лет. années d'attente, beaucoup de fois, je me suis dit, est-ce que ça va jamais se passer? И эти года ожидания, сколько раз я спрашивала, случится ли это? Et un jour, je me rappelle, j'étais chez un évangéliste connu en Autriche. И один день я была у евангелиста, которого Et je lui ai известного в Австрии. J'abandonne maintenant. И я ему Je ne сказала, peux pas continuer à vivre comme si je ne vais jamais все, me я marier. оставляю это, я не могу так жить. Et tout de suite, le Seigneur, il m'a parlé, il m'a vraiment convaincu. И Господь мне сразу же сказал в этот момент, Et il m'a dit, je te donne le désir de ton cœur. и Он сказал, я даю тебе желание в сердце. Chaque fois que je voulais abandonner, le Seigneur est venu et il m'a empêché. И каждый раз, когда я хотел остановиться, Бог, Он приходил ко мне и останавливал меня. Pourquoi? Parce qu'il dit, nous moissonnerons en temps convenable si nous ne relâchons pas. Потому что Он говорит, что мы пожнем в свое время, если не ослабеем. N'abandonnez donc pas votre assurance. Не оставляйте вашего Vous упования. obteniez ce qui vous est promis. Вы получите обещанное. Quoi que le temps qu'il faut. Сколько бы времени не понадобилось. Bon, on veut toujours avoir les choses plus tôt. Мы всегда хотим вещи Mais получить Dieu a toujours раньше. une raison pour Non. ce qu'il fait. Но Бог, у Него есть Je voudrais vous montrer мудрость в этом. une vidéo, le coureur. И я хотела les показать небольшое видео. Non, ça c'est l'autre. L'autre. Другое. À la fin. Ça, ce sont les Jeux olympiques de 1972, Это 92. Олимпийские игры 92 года. Et un de ces missionnaires, lui, il était le favori pour gagner cette Один course. из этих бегунов, он был фаворит этой гонки. Maintenant, quelque chose se passe. И что-то случилось. Il est blessé. Он ранен. La course est terminée pour lui. Hein? Все, для него соревнование C'est la fin, закончилось. il est par terre. И он на земле упал. Souvent, nous sommes par terre dans la vie. Иногда у нас в жизни такое случается, что Nous мы ne на pouvons земле plus. упали. Mais lui, il ne reste pas par Мы terre. больше не можем. Но он не остался на земле. Il ne peut plus gagner, c'est perdu. Он не может уже выиграть, он Mais уже il проиграл. décide de persévérer, de continuer. Но он решил быть настойчивым и продолжить. Même avec toutes les douleurs, il continue И quand même. даже со всей болью он Il est продолжает. déterminé de terminer. И закончить. Voilà, ce monsieur vient à sa côté. И этот мужчина помогает Et ему. ça, c'est son père. Это его отец. Et son père le soutient jusqu'à la И fin. до конца отец его поддерживает его. Ça, c'est une bonne image pour notre Père Céleste. Это хороший Quand nous sommes картинка blessés, quand nous ne pouvons plus, нашего Отца Небесного, когда мы ранены, когда мы больше не Notre- можем. notre Père Céleste vient à notre côté. Бог, Он приходит Il ne nous laisse pas seuls. к нам рядом и Il не nous оставляет soutient. одних. Нас Il marche avec nous нас jusqu'à la fin. поддерживает и с нами идет до конца. Même si la sécurité n'est pas content, il veut le chasser. Даже если охранники недовольны, Ce père-là, il est déterminé. Personne ne peut le chasser de la côté de son fils. и никто не может прогнать этого отца от его сына. C'est notre Père Céleste. Только один Отец Quand nous sommes Небесный. par terre, nous sommes blessés. И когда мы ранены, когда мы Elle est là упали, pour nous tenir, и Он здесь, Он рядом, чтобы nous нас soutenir. поддержать, чтобы нас pour qu'on поддержать. arrive à la fin.
pour qu'on arrive à la fin. чтобы мы дошли до конца. Il nous abandonne jamais. Он никогда нас Il не est toujours à оставляет. notre côté. Всегда рядом с нами. Hébreux 12 parle de cette course où nous nous trouvons. Евреям 12 глава говорит об этом соревновании, в котором мы Notre находимся. vie, c'est comme une course. Наша жизнь это как это спортивный бег. Et l'auteur de l'Hébreu dit qu'on doit jeter tout fardeau qui nous empêche à courir. И Библия говорит нам, что нам нужно Verset 1. в 12 глава 1 стих, там говорит, что нужно Et le сбросить, péché qui nous всякий- enveloppe si facilement. надо сбросить с себя всякое бремя, запинающий нас грех. Et courons avec persévérance dans la carrière qui nous est ouverte. И будем проходить под надлежащее нам поприще Il nous dit de courir avec persévérance. с терпением. Vous avez jamais couru avec des choses dans la main, c'est très difficile. Вы, может, бежали когда-нибудь с чем-то в руках, это очень тяжело. Il nous dit de rejeter tout ce que nous avons Et- dans la main, И tout ce que nous tenons, nous devons jeter. сказано, что выбросите все, что у вас в Nous ne руке. pouvons pas courir avec les choses qu'on tient dans ce monde. Мы не можем бежать, держа в руках те вещи, которые от этого мира. Jésus veut avoir la première place dans notre vie. Бог, Иисус хочет иметь первое место в нашем Et сердце. Dieu, et souvent, il y a trop de choses que nous aimons trop dans ce monde. И часто есть вещи, которые мы слишком сильно любим в этом Comme мире. moi, j'étais adolescente. Когда я была подростком, Chaque nuit, chaque soir, je pleurais jusqu'à ce que je dorme. Et je me suis dit, est-ce que je dois me tuer ou le tuer le petit ami de ma mère? каждый вечер я плакала, потому что от горя, да, и хотела то ли себя убить, то ли убить друга моей мамы. Et à l'époque, je me suis enfuie à l'époque à la télé, dans le monde de la télé qui n'est pas réel. И я пыталась как бы убежать от этого реального мира в нереальный мир телевидения. Et quand j'ai trouvé Jésus, à plusieurs reprises, il m'a dit, laisse la télé. И когда я встретилась с Иисусом, Он мне много раз говорил, оставь телевидение. Jésus veut que lui soit notre premier amour. Он хочет быть первым Et по qu'on n'a любви pas к нам. d'autre idole à côté de И lui. чтобы у нас не было других рядом. Parce que nous ne pouvons pas courir quand nous tenons aux choses du monde. Потому что если мы за что-то держимся, то не можем Il dit, courons бежать. avec persévérance. Бежите с настойчиво, с Ce n'est терпением. pas important comment nous commençons la course. Не так важно, как мы начинаем наш бег. Tu n'as plus besoin maintenant. Ce qui est important, c'est comment nous terminons notre course. Важно, как мы закончим наш бег. Paul a dit à Timothée, 2 Timothée 4:7, j'ai combattu le bon combat, j'ai achevé la course, j'ai gardé la foi. 4:7-8 1 Тимофея говорит, что апостол Павел: под подвигом добрым я подвязался, течение совершил, веру сохранил. Voilà un homme qui n'a pas eu une vie facile. Это человек не имел легкой жизни. Tu regardes en 2 Corinthiens 11, juste les mots-clés de ce passage. 2 Коринфянам 2 12, Corinthiens 11, c'est pas la peine de lire, je veux juste dire quelques mots de ce passage. несколько слов только с этого места Il процитируем. a eu les coups, les emprisonnements, У него были удары, его садили в danger темницу, de mort, угрожали les смертью. 40 coups, Был 40 плетей, t'es 40 battu, сплетей. lapidé, naufrage. Il a fait naufrage. Побит камнями, потерпел кораблекрушение. Il était dans l'abîme. Dans la- L'abîme. Bon, falaise. ну, провел время ночью на скале. Péril de fleuves, de brigands, des païens. Был возле реки с язычниками и так дальше. Dans le désert, sur la mer, les faux frères. Был и в пустыне, и Désolé. Les на faux море. frères, tu as dit les faux frères. Les faux frères. En péril de faux frères. Tu avais dit? Да, также с ложными братьями. Il avait la faim, la soif, Чувствовал голод и жажду. le froid, la nudité, le souci, la faiblesse. Голод, слабость, переживания.
Voilà un homme qui n'a pas eu une vie facile. Это человек, который не имел легкую жизнь. Mais il dit, s'il faut se glorifier, c'est de ma faiblesse que je me glorifie. Но он говорит, что если чем-то хвалиться, то буду хвалиться Il a dit, j'ai слабостями. achevé la course. И сказал, я течение совершил, я закончил этот бег. Quoi que les circonstances de la vie, Каким бы ни были nous devons обстоятельства, persévérer нам важно parce que быть ça vaut la peine. настойчивыми, Maintenant, с tu peux mettre терпением. l'autre vidéo. И можно поставить другое видео. Ça, c'est tir à la corde. Это Il y a deux équipes de jeunes là. Et le but, c'est que toute l'équipe passe par la ligne noire par terre. и перетягиваем каната, и нужно, чтобы вот всю команду вот через эту черную линию Voilà перетянули. l'équipe rouge. Le petit là est le dernier qu'il faut И tirer sur la красный ligne. последний, которого пытается перетянуть Maintenant, за линию. On peut dire, pourquoi tu continues même à essayer de gagner là? C'est можем perdu сказать, déjà. зачем ты продолжаешь бороться? Regardez comment elle est proche. И смотрите, как он близко к линии этой. Pourquoi lui, il n'abandonne pas? Почему он не останавливается? Trop d'efforts, c'est Не terminé. сдается. Все уже, слишком много сил надо, это закончилось уже. C'est ça que les gens vont nous dire. Это то, что люди скажут. Le нам. monde, l'ennemi, même les chrétiens vont nous Враг, dire. мир, это даже некоторые христиане. C'est pas la peine, arrête. Это не стоит того. Mais tout à Прекрати. coup, ça tourne. Но quelque chose se вдруг passe. что-то изменилось. Parce qu'un jeune membre de l'équipe a décidé de ne pas abandonner. Только потому, что один из Lui, член команды il fait comme решил si tout dépend de lui. не останавливаться. И он решил, что все от него Nous, зависит. souvent, nous disons, nous ne sommes pas seuls, les autres peuvent le faire. Pourquoi c'est moi qui dois Иногда le мы faire? говорим, что почему я должен делать, я ж не один, пускай другие Moi, il n'est сделают. pas prêt à abandonner. Но он не готов. Même quand il est сдаться. fatigué, il ne Даже peut plus, il когда- continue. Даже когда устал, все равно продолжает. C'est ça la persévérance. Et Вот- c'était la peine, ils ont gagné. Вот что значит быть настойчивым, и они Parce выиграли. qu'un membre de l'équipe n'a pas abandonné, ils ont gagné. Только потому, что один член команды, он не сдался. La vie n'est pas facile, Жизнь нелегка, mais Jésus est là. но Иисус здесь. Notre Père à notre côté. Отец рядом с нами. Et avec lui, nous pouvons tout faire. И с ним мы можем все сделать. À 41 ans, quand on s'est marié, on avait encore une promesse. В 41 год, когда мы женились, у нас было еще одно Et обетование. la promesse, c'était d'avoir des enfants biologiques. Это что мы будем иметь детей. Tous les enfants au Mali, ce sont mes enfants. Все дети в Мали — это тоже мои дети. Même ceux qui sont partis, je Даже- pense à eux, je me demande comment ils vont, je prie à eux. Даже те, кто ушел, и я думаю о них, молюсь за них. Ils sont tous mes enfants. Это все мои дети. Mais Dieu nous a donné une promesse qu'on aura des enfants. Но Бог обещал нам, что даст нам Et encore le биологических детей. temps passait. И опять время идет. J'étais dans mes années quarantaine. Мне было 41 год. Et chaque an, quand je voyais une amie, elle me disait, et si tu n'as pas d'enfant, qu'est-ce que tu vas faire? И мои друзья мне говорят, а если у тебя не будет, что ты будешь делать? Je lui dis, ne pose pas même cette question. Даже не задавай этот вопрос, Dieu говорил m'a я. donné une promesse. Бог мне обещал. Pourquoi je vais même y aller? Je vais même pas y aller avec mes pensées. Я даже не в этом направлении буду думать. Après, un pasteur m'a dit, tu es trop âgé pour avoir des enfants, И c'est trop difficile. Какой-то Toutes les пастор raisons говорит мне, pourquoi ne что pas avoir des enfants. вот ты слишком уже старая, нету Et c'est надо vrai, детей. avec chaque an qui s'est passé, on se dit, ah, chaque an que tu es plus âgé, c'est encore plus difficile pour И с le Seigneur. каждым днем рождения все это становилось. Mais tout est possible pour Dieu. Но все возможно Господом. Et cette année, en février, c'était notre 4e anniversaire du mariage. И сейчас наш 4-й год после свадьбы. Et ce même jour, j'ai appris que je suis enceinte. В феврале я узнала, что я беременна. Dieu peut le faire. И Бог все может. Mardi, j'aurai 60, j'aurai 46 ans mardi. Во вторник мне будет 46 Rien лет. n'est possible pour Dieu. Но нет невозможного Maintenant, Господа. quand nous nous sommes mariés, on s'est doublé au Mali. Le nombre de blancs s'est doublé. Мы как бы удвоились в Мали, нас стало на 2 раза больше. Après, je disais, on va encore doubler parce que je pensais avoir des jumeaux. И я подумала, наверное, мы еще в 2 раза увеличимся, Mais après, on a appris que j'aurais des triplés. потому что думали, что
будут двойнята, но мы узнали, что будет Voilà, Dieu est le Dieu тройня. de multiplication. Потому что Бог, Он увеличивает, Il fait умножает. au-delà de tout ce que nous pouvons imaginer И et Он demander. делает свыше того, что можешь себе представить. Dans ma vie, tout est extrême, pourquoi pas va tripler, n'est-ce pas? В моей жизни недостаточно экстрима, чтобы иметь еще тройню. Et au Mali, ce sera un grand signe de bénédiction pour les gens d'avoir le triplé. И C'est très rare. там, в Мали, это будет большим знаком благословения. J'ai dit à Paul, tu as trop prié. И я сказала для Поля, ты слишком много молился. Скажу для Поля. Parce que Paul, lui, il a passé beaucoup de temps dans l'intercession pour qu'on ait des enfants. И Поль, он много молился в ходатайственной молитве за нас, чтобы мы имели детей. Il a même crié à Dieu. Он даже кричал. Il dit, elle a tout abandonné pour toi, c'est la justice qu'elle ait des enfants. И он говорил, что это будет несправедливо, она все бросила ради тебя. Et quand je lui dis enceinte, il a fait une danse de joie. И когда ему сказала, что я беременна, он танцевал от радости. Quand je lui dis ce jumeau, encore, il a fait une danse de joie. И я сказал, что это были двойнята, он Et еще quand более c'était dit танцевал. triplé, il a encore fait une danse de И joie. когда тройня сказала, то еще он Et je танцевал. lui dis, ce ne sera pas 4, c'est terminé. И я ему сказал, все, 4 не будет, все, закончили. Et j'ai dû penser à Pierre quand il a demandé à Jésus, en И Matthieu 19, в 19 главе Матфея, думаем о Петре, который спросил verset Иисуса, 27. 27 стих. Nous avons tous quitté et nous t'avons suivi. Qu'en sera-t-il pour nous? Qu'est-ce que nous on aura pour avoir tout abandonné? Вот мы оставили все и последовали за тобою. Что же будет нам? Et verset 19, il dit, 19 стих. Jésus dit, quiconque aura quitté à cause de mon nom ses frères, ses sœurs, son père, sa mère, sa femme, ses enfants, ses terres, ses maisons, recevra le centuple et héritera la vie éternelle. Кто оставит отца или мать свою, да, тот получит жизнь вечную. Я сокращаю немножко. Или земли ради имени моего получит во 100 крат и наследует жизнь вечную. C'est plus long que ça, non? Tu n'as pas tout lu. Je vais C'est relire. plus long que ça. Говорит, что должно быть длиннее. «И всякий, кто оставит домы, или братьев, или сестер, или отца, или мать, или жену, или детей, или земли ради имени моего, получит во 100 крат и наследует жизнь вечную». Il nous promet ces choses dans ce monde parce qu'on n'en a pas besoin au ciel. Наши обетования — это в небесах, а не эти вещи в этом мире. Et encore, je pensais, est-ce que ça va jamais venir? Mais le jour est venu. Но я думала, придет ли это, но это пришло. Nous moissonnerons au temps convenable si nous n'abandonnons pas, si nous ne Мы lâchons pas. пожнем в свое время, если не ослабеем. Tout ce que Dieu nous a promis, on l'obtiendra. Все, что Бог обещал, нам обетовал, мы получим. Pour terminer, ce jour, quand je regardais, après 15 ans en arrière, На качание, когда я посмотрю вот на эти 15 лет в Мали, j'ai lu Apocalypse 2, я читаю в Откровении, où Jésus в parle второй aux главе, églises. когда Иисус говорит церквям, Et là, en verset 2, il parle à l'église de l'Éphèse. Он говорит о Ефесянской церкви. Et il dit, je connais tes œuvres, ton travail et ta persévérance. Я знаю дела твои, труд твой и терпение твое. Je sais que tu ne peux supporter les méchants, И то, что ты не можешь сносить развратных. que tu as éprouvé ceux qui se disent apôtres qui ne le sont pas et que tu les as trouvés menteurs. И испытал тех, которые называют себя апостолами, а они не таковы, и нашел, что они лжецы. Que tu as de la persévérance, Ты много переносил и имеешь que tu as терпение. souffert à cause de mon nom И для имени моего et que tu трудился. n'étais point lassé. И не изнемогал. Je me dis, Jésus pourrait dire ça à moi. Я говорю себе, что Иисус может мне J'ai это сказать. persévéré. Я имел терпение. On a souffert. Il y a beaucoup Страдал. d'histoires que je n'ai pas eu le temps de vous raconter. Много историй, которые я не имел времени вам рассказать. Mais les prochains versets, verset 4. Но в 4 стихе, Voilà, Jésus dit, mais ce que j'ai contre toi. Oh, но, oh. но имея против тебя, On ne veut pas entendre ça, dit Jésus. мы не хотим это слышать от Иисуса. Il vient de les louer toutes les bonnes choses, la persévérance, Он tout ce qu'on a dit aujourd'hui. Столько Ils l'ont хороших eu. вещей о нас сказал. Ils ont souffert pour Jésus. Ils ont Страдали за persévéré. Иисуса, Mais имели Jésus a терпение. quelque chose contre eux. Но Иисус что-то имеет против Il них. dit ce que tu as abandonné ton premier amour. То, что ты оставил первую любовь твою. Souviens-toi donc d'où tu es tombé. Répands-toi et pratique tes premières œuvres. Вспомни, откуда ты не спал, и покайся, и твори прежние дела. Jésus dit, j'ai ça contre toi.
И Иисус говорит, это против тебя. Et je me suis dit, est-ce que j'ai ce même amour, ce même feu que j'avais quand je suis allée au И Mali? я спрашиваю себя, имею ли я ту же любовь, тот же огонь, когда в первый раз я On a 1 хотел в Мали. Corinthiens 13. C'est Cor- un passage de beaucoup. Глава Коринфян, 13 глава Nous Коринфян, voyons que si je n'ai pas l'amour, tout est pour rien. что если я не имею любви, то Si je n'ai pas все это l'amour, зря, все это je ne ничто. suis rien. То если не имею любви, то я ничто. Sans l'amour, tout ce que nous faisons n'a pas de valeur. Все, что бы мы ни делали без любви, не имеет цены. L'amour est la clé pour tout. Любовь — это ключ ко D'aimer всему. le Seigneur, Любить et Бога, si nous l'aimons, если мы Его il любим. a la première place dans nos vies. И Он имеет тогда Nous первое allons место в aimer нашей les hommes, жизни. les êtres humains. Мы любим людей. Et c'est beaucoup plus facile de Это vivre dans l'amour намного легче жить в et de любви faire la volonté dans l'amour. и De faire sa volonté dans l'amour. творить волю Божью в любви. Mon plus grand... moi, je ne suis pas quelqu'un qui connaît la peur. Я не тот человек, что боится, Mais ma plus grande peur, c'est s- que je lâche la main de mon Père Céleste. но самый большой страх, который есть у меня, это чтобы я отпустила руку Отца Parce que Небесного. le plus important, c'est que je suis une petite fille à la main de mon Père. Потому что самое важное, чтобы я оставалась та маленькая девочка, которая держится за руку Que je Отца. reste proche avec lui. Чтобы я оставалась рядом с Ним. Et avec lui, je peux marcher tout à sa main. И Partout. держа Его руку, я могу везде пройти. Et je marche seulement avec lui et je Yeah. dis ce qu'il dit. Я иду только с Ним, и я говорю то, что Он Et говорит. je fais ce qu'il me dit à faire. И делаю то, что Он мне говорит делать. Et comme ça, tout est facile. И тогда все легко. Et il prend soin de nous. Он Et заботится о нас.